весну встречаем. Встречаем День Победы, лучший день в году. Война закончилась, но песней опаленной над каждым домом до сих пор она кружит. И не забыли мы, что 20 миллионов ушли в бессмертие, чтоб нам с тобой жить. И что не забыто? На все поколения, во все времена, сединами живших и кровью убитых оплачена страшная эта война. Нет радости больше, чем радость победы, но горечь утрат отзывается в нас. И пусть не стыдятся почтенные деды безудержных слез, что струятся из глаз. И если б их видели, те, кто погибли, сказали: не плачьте, а будьте верны мечтам нашим светлым, тому, что достигли, и стойкими будьте, такими, как мы. Мы этой победой себя утверждали, свободу несли человечеству мы, а верой в победу, которую ждали, еще до сих пор поражается мир.